Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Дидигова Яна, я танцевально-двигательный психолог. На своем канале я делюсь короткими танцевально-двигательными психологическими практиками для жизни. Я надеюсь, что вы не только смотрите ролики, но вы еще и танцуете, двигаетесь вместе со мной. Здорово, что вы подписываетесь на канал, следите за выпусками новых практик. Я очень вам признательна. Я очень рада вашим вопросам, вашим откликам, вашим комментариям. Продолжайте писать, а я продолжу на них отвечать. Если вы еще не подписались на канал, но вы интересуетесь танцевально-двигательной психологией, или вы просто интересуетесь своим телом, своими чувствами, в конце концов, не знаю, своей жизнью, я надеюсь, что мой канал будет вам интересен, поэтому welcome, подписывайтесь. В сегодняшней практике я затрону тему, которую, конечно же, не уместить в 3 минуты движения, которые у нас сегодня будут. Но мы с вами, как говорится, продегустируем тему. И я предлагаю нам сегодня рассмотреть, как внутри нас могут уживаться сила и нежность. Довольно часто мы оказываемся в ловушке выбора. Нам кажется, что если мы будем сильными, такими крепкими и непоколебимыми, то в нашей жизни совсем не останется места для мягкости, гибкости, плавности, нежности, уязвимости. А все эти эмоциональные состояния, они непосредственно связаны с тем, как эти качества живут и проявляются в нашем теле. Мы не можем быть нежными и чувствительными, если наше тело не может быть мягким и гибким. И действует это же правило в обратную сторону. Нам может казаться, что если мы позволим себе слабость, расслабление, уязвимость, чувствительность, нежность, то мы автоматически потеряем силу, опору, устойчивость, станем совсем беспомощными. Наше тело нам подсказывает, что эти качества могут великолепно сочетаться. Наш скелет такой прочный и такой устойчивый, такой крепкий. А посмотрите на нашу кожу, какая она нежная и уязвимая. Наше тело нам подсказывает, что в нашей психике могут уживаться сила и нежность. И давайте попробуем танец, в котором мы найдем эти два двигательных качества и, самое главное, найдем их сочетание. Я предлагаю начать танец сильных шагов. Пусть это будут шаги с акцентами вниз. Может быть, вы прям почувствуете, как вы топаете, где каждый ваш шаг имеет вес и значимость. Продолжайте двигаться с активным, включенным центром тела. Пусть ваши руки как будто бы пронзают, рассекают пространство. Чувствуйте свою ось. И находите смягчение. Когда меняется мелодия, находите волну, которая живет в ваших руках, в вашем позвоночнике. Почувствуйте, что при этом ваша сила остается. Продолжайте играть, совмещая силу, устойчивость и нежность. Нежность, мягкость. Следуйте за музыкой. Следуйте за своим внутренним ритмом.
почувствуйте, как эти качества соединяются в вашем танце, как ноги могут оставаться сильными, а руки при этом могут быть мягкими и плавными. И сейчас, когда завершился танец, дайте себе несколько мгновений для того, чтобы заметить, как вы сейчас ощущаете себя в своем теле, какое у вас эмоциональное состояние, что с вами происходит. Если вы обнаружили что-то важное, ценное, интересное, даже если это какая-то маленькая-маленькая штучка, обратите на это внимание, назовите это, присвойте это, напишите об этом в комментариях и обязательно возьмите это в свою повседневную жизнь. Пусть в вашей жизни будет больше легкости, где вы можете сочетать разное, не отказываясь ни от каких своих частей и своих проявлений. До встречи в новом танце. Пока-пока.